Где там, Сейчас он размочит хлебушек. Так, чтобы мальки приплыли. Опа! Поймал. Смотри, какой умный. Эх, блядь. Сейчас сожрали твой хлебушек. Не, сейчас еще кого-нибудь выловит, блядь. Выловил, смотри. Фига себе. О, воробей. Воробей. Какие. Ну, они красавицы. Кинь еще пеликану. Пеликану? Да, просто я хочу, чтобы он... Приманка, приманка. Приманка еще какая. О, сейчас поумнее сделал, малец. Ждет, ждет. Выжидает. Хуяк забрал. Сука, умный пиздец вообще. А, пеликан, опять тебя, блядь, обманули, да? Ебали, да? Ну дай ему еще. На тебе еще, на. А, не там, не там, не там. А, сейчас поймает что-то. Ну еще кинь. Оп. Приманочку сейчас организуем. Ну, опять пеликан не ебать. На. Так, на. Опять тебя все съели. Ну что ты их только кормишь, я смотрю. На. Так, чуть-чуть подальше. Опа. Есть. Забубенил. Забубенил? Ага. Слышишь? We give him bread, he puts it there and he waits. Оп. Was wir für Oschis sind. Ja, das ist nur einer. Smart, eh? Der Vogel, der weicht sich ein. Ja. Damit die Vögel, da ist das kleine Futter. Ja. Wenn die Kleine dran sind, oder sie so den Fuß und frisst den. Cool. Da ist einer dabei, der ist noch Не ловится. Пошел в другое место. Угу.